Всем привет! Сегодня у нас 10 января 2021 года. С ребятами с Subaru клуб Николаев едем в Матвеевский лес покататься по горочкам, по ямкам, по песочку. Надеемся, будет весело, погодка радует, солнечно, -1, лужи замерзли, а в лесу, думаю, там попрохладнее. Так что ждет нас веселье.
Я оправдал надежду. А мы на него ставим. Да. Я думаю, это рекорд, наверное, будет. Уже нарыли просто. Уже нарыли просто. Поспать, шум. Ай. Передок не гребет. Разгонов больше взял и клиренс позволяет. Наверное. Ну, плюс еще резина 600. Разгоном хватает. Провода уже болтаются.
Казино. Да, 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 да. Флеш рояль. Приехал бы на Лексусе, показал бы. Я на Лексусе собирал свою. Следующий. Давай, Иван. Да не, надо разгон брать, чуть с бугорка набрали. Ставьте метки, где заехала Subaru турбовая. Это все, это отпрячь. Первую передачу включи. О, это первая передача. Почти. Да, не, почти доехал до Паджеро. Так, вот Паджерик доехал. А ну. Чем дальше, тем хуже. Чем дальше, тем хуже, говорю. Чем больше ездишь, тем меньше заезжаешь. Должен быть какой-то спортивный интерес, а?
короче, 2 метра до Ивана Валерьевича. Мы все поняли. Блядь, я тоже хочу попробовать. Заезд. Блокировки включи. Доехал. Вот, ровно, смотри. Еще один испытуемый. Так, мрачно. Вот это у нас палка, это Subaru, а вот после этой палки рыхлась, это вагон заехал. Смотрим, сейчас куда это стоит. Сейчас я на БМВ спущусь и всех вас накажу. Иван Валерьевич, 1,5 метра до тебя. Ему не хватает. Видишь, там где палка, это ты. Вот это где рыхлость, ну, за этой палкой. Это чувствуете.
Давай сюда. Да зачем? Оно в ней... Да по прямой нормально. Ты за Toyota там. Прячься за Toyota, да. Я фанат Subaru, но я очень люблю Toyota. Ну да. И катаюсь на Ниссане. Да, но хочу себе снова Subaru купить. Ты поломанный. Врачи из психологической клиники, звоните. Я всегда открыт как фень. Ты никогда еще не почувствовал, что когда бывает 2 машины и 2 сломались? Знаешь, на самом деле, Знаешь, что хуёвое? Ваня, у тебя там сзади провода болтаются, ты видел? Где прицепное? Да, компьютер. Нет, это парков. Ну так он болтается.
всегда Toyota завершает. Отстает? Николаев, Subaru. Газу, Серега, газу! Фу! Серега, давай сюда! По этой траектории. А ну. Сейчас он все повключает.
поехал сюда. Пожарик еще пробовал. Это мы. Ну, думаю, туда не особо, за них залезешь на квадрике. А где если отсюда, может, и залезешь? Отсюда заедешь. Может, да. Тут выглядит и так становится не сильно вниз. Прикольно. На всех блоках вагон сейчас будет заезжать. Серега, ну давай до белого только туда, до белого. Где посветлее глина. Не гони, потому что впереди бак. Нагла, крутя. Что, все, Серег? Скажите же при свое оправдание, почему вы не пользуетесь еще раз. Ну давай до белого, до белого. По чуть-чуть только.